а сколько дней будет остывать моя печка после того, как дрова в ней прогорят. Ну, про дни я, конечно, преувеличиваю, но многие клиенты хотят, чтобы печи, камины после того, как дрова прогорают, еще могли держать тепло. И здесь я вынужден вас разочаровать. Печи, камины тепло, конечно же, не держат. Их задача — это в первую очередь быстро нагреться, быстро отдать это тепло в помещение и на время того, пока она горит, продолжать поддерживать этот процесс. Печка, соответственно, горит на одной закладке дров где-то в среднем 2 часа, ну если там перекрыть подачу воздуха 3 часа, и, соответственно, максимум в течение часа даже большая чугунная печка, как здесь, 150 килограмм, она остывает. Длительного горения как такового здесь не существует.